Около 4 миллионов телезрителей 1 июля могут увидеть пустые экраны. Это может произойти, если будет реализован план правительства по переходу с аналогового на цифровое телевещание. Но там не учли, что цифровой сигнал не покрывает всю Украину. И для его приема нужно специальное устройство стоимостью порядка 500 гривен. Продолжит Геннадий Вивденко. Так выглядит тюнер для приема цифрового телевидения. Таких надо завести в страну еще до двух миллионов штук. Стоимость одного – полтысячи гривен. В него нужно подключить эфирную антенну и, соответственно, сам приемник подключить уже к телевизору. Но это еще недостаточно. Необходима и антенна, способная поймать цифровой сигнал. Аналоговый, технически более устойчивый. Его легче принять в холмистой местности или горах. В таких районах с цифровым сигналом проблемы. Крупнейшие медиагруппы объединили усилия и сейчас составляют карту белых пятен по стране, где цифровой не принимается вообще. Просто подключив приемник, ничего, они точно так же не смогут его принять. Вот в этом состоит опасность. Часть населения могут остаться без приема телевидения. Еще одна опасность – это наличие вот этих приемных устройств. Их на сегодняшний день их недостаточно в Украине по количеству. Их недостаточно у малообеспеченных людей, которые не смогут их купить в априори. Ну, цена достаточно велика. Таких малообеспеченных семей в стране почти 700 тысяч человек. В целом без телевидения по подсчетам вещателей рискуют остаться около 4 миллионов жителей. И здесь кроется еще одна более острая проблема. Если они перейдут на спутник, помимо нашего украинского телевидения, будет доступно еще и российское телевидение. В этом все видят некий риск, очень серьезный информационный риск искривления всей ситуации. То ситуация, которая у нас сейчас в стране, это как раз может повлиять на информационную безопасность. Россия, напротив, продлила срок действия аналогового у себя до 2020 года. Ее сигнал доминирует в пограничных зонах. Вместе с тем, над совет по телевидению на очередном заседании сегодня пока решил не пересматривать дату отключения аналога в Украине. Но подчеркивают, вопрос окончательно еще не решен. Насрада приняла сегодня решение про 30 червня. рабочая группа по лидерству І там буде це питання ще розглядатися. Якщо буде прийнято рішення про перенос, Нацрада рада буде підтримати ці переноси. Якщо такого рішення не буде прийнято, це буде 30 черга. Якщо буде е, ухвала Кабміну... Это, это может быть Вопрос будет еще изучаться в Госкомсвязи, Минюсте и Кабмине. Крупнейшие медиахолдинги Украины обратились к премьер-министру Владимиру Гройсману с просьбой отсрочить отключение аналогового вещания до 1 января следующего года. Сейчас совместные группы инженеров медиагрупп колесят по стране, ищут белые пятна, где не ловится цифра. Такие есть во всех областях без исключения. Вот они пустые, вот кляш пошел. Потом вот здесь закрыто. Геннадий Вивденко Олег Невядомский подробности телеканал Интер.